Привет, мои дорогие друзья! Сегодня вместе с вами буду слушать. Друзья, хочу прочитать, но очень многие, скажем так, мне пишут, что я неправильно читаю, поэтому для них это оскорбление их народу, оскорбление их традиций, потому что я неправильно прочитала. Друзья, но очень многие пишут, что ничего страшного, у тебя уже неплохо получается, поэтому я буду делать так, как другая часть мне моей аудитории говорит. Буду читать, извините, если немножечко где-то не так прочитала. Я уважительно отношусь к Казахстану, к казахской культуре, но если где-то неправильно прочитала немножечко слова, я думаю, что казахи и Казахстан меня простит и поймет. Вот так. Друзья, сегодня с удовольствием вместе с вами послушаю Адай Курмангазы. Друзья, очень многие мне присылали, и я с удовольствием послушаю, потому что для меня, когда я слушаю Адай, я просто, я не знаю, погружаюсь в эту мелодию, погружаюсь в эти звуки, и каждый раз мне хочется сказать, что я представляла во время прослушивания. Поэтому, друзья, слушаем. Друзья, ну что ж, могу сказать, что, я хотела, конечно же, представить, что я прочувствовать музыку и, скажем так, представить картинку, которую я вижу под эту музыку. Но, честно говоря, когда я увидела клип, у меня сразу ассоциация была именно с клипом. Лошади, степь, вот этот звук, когда лошадь скачет, вот эта картинка, которая здесь, как раз-таки и соответствует соответствует вот этим чувствам, эмоциям, вот этой картинке, которую передает вот этот Адай. Я уже точно слушала, потому что мне очень знакомая мелодия, поэтому я уверена, что я уже неоднократно слушала вот эту мелодию, возможно, в каких-то видео, потому что я запоминаю Адай, тем более, что для меня это особенная музыка, скажем так. Для меня это особенная мелодия, потому что это мелодия, которая не просто ты ее слушаешь, это мелодия, которую ты, я бы сказала, которая рассказывает какую-то историю, картину. Вот именно это какая-то история. Каждый Адай – это история. Поэтому мне всегда очень интересно и всегда нравится слушать и представлять. И это мелодия, которые передают звуки природы, передают звуки, что не нужно даже какие-то картинки. Когда слушаешь Адай, ты можешь полностью сказать, вот ветер, лошади, костер. Ты вот именно в таких моментах, когда ты слушаешь Адай, ты можешь услышать даже звук ветра. Да, именно так, потому что каждый раз, когда я слушаю какие-то новые звуки. Это очень классно, потому что
Это музыка, которая помогает расслабиться. Правда, это музыка, которая помогает как-то, скажем так, улучшить свое воображение, прочувствовать. Настоящая музыка, которая дает возможность чувствовать. Вот поэтому мне очень нравится Адай. Ну, здесь я хотела представить, конечно же, но когда слушала вот Адай, Курмангазы, я когда увидела картинку, все, я уже не могла ничего представлять, потому что я представляла эту картинку, и она отлично сочетается с этим Адаем. Я думаю, что это что-то про лошадей, про степь, возможно, про гонцов, возможно, ну, что-то связанное с этим, потому что именно эту картинку я представила. Ну, очень хочется, обязательно еще буду слушать разные Адаи, потому что обожаю их слушать. И могу сказать, что мне еще, я так поняла, что здесь точно был звук домбры. Я почему-то уверена, потому что очень похожий звук. И я каждый раз, когда слушаю вот именно вот этот звук, игру домбры, я уверена, что это была домбра, то я еще больше наслаждаюсь композицией, потому что я обожаю домбру, я обожаю ее звуки, я обожаю ее слушать, композиции, где есть домбра. Честно говоря, не в обиду другим инструментам, каждый инструмент по-своему прекрасный, каждый по-своему уникален, но все-таки я выделяю среди всех домбру, потому что уже много слушала, и для меня это, скажем так, инструмент, который больше всего передает именно звуки, который передает каждую, даже пение птички домбра может передать. Она настолько классная, это настолько впечатляет, это настолько расслабляет человека, когда вот ты вот как будто появляется у тебя в другой мир, другое пространство и воображение, как будто ты начинаешь находиться в том месте. Поэтому я думаю, что здесь была домбра. Очень интересно, друзья, напишите. Спасибо моему подписчику за такое прекрасное произведение. Друзья, еще раз извините, если я неправильно огласила, скажем так, название. Я стараюсь говорить правильно, но я, как украинка, у меня могут быть ошибки, потому что все-таки здесь написано на казахском. То, что написано, скажем так, первое слово на английском, то оно может по одному читаться, но все-таки, когда написано по-казахски, я стараюсь что-то сказать на казахском, то, что написано, и очень надеюсь, что я правильно сказала. Мне даже интересно, друзья, напишите, или я правильно назвала название Адая. Очень интересно. Спасибо моему подписчику за видео, а вам, мои дорогие, огромнейшая благодарность за вашу поддержку, за ваши комментарии, за ваши лайки, за ваши донаты. Всех вас очень сильно люблю, мои дорогие, и до встречи на следующей реакции.